Никаких переговоров. За закрытой дверью Зеленский делил деньги Запада и ставил цели до сентября. Москва теряет терпение. Одна ночь, и на Украине от заводов и складов остались одни воронки. Запад заявил, переговоров не будет, только капитуляция Зеленского на условиях Путина. Самая тяжелая зима за весь конфликт. Фронт трещит, а Штаты и Европа помочь уже не могут. Приветствую! Сегодня 18 августа. По традиции, коротко о главном за сутки, все остальное в моем телеграме. Ссылку найдете под видео. Лайк, подписка и начинаем. Заявления киевского руководства о стремлении к урегулированию конфликта в очередной раз оказались лишь ширмой. За громкими словами о мире прямо противоположные решения. Владимир Зеленский в своем обращении сообщил, что провел совещание с военными и утвердил планы по продолжению так называемых дальнобойных операций вглубь территории России. То есть пока на камеру звучит про урегулирование, за закрытой дверью подписывают эскалацию. По словам Зеленского, военное руководство уже подвело итоги атак за первую половину месяца и сформировало список приоритетных целей на ближайшее время. Мы продолжаем наши дальнобойные операции. Был доклад о результатах за первую половину августа. Приоритеты по уничтожению целей до сентября уже определены. Обратите внимание на формулировку. Не ищем пути к перемирию, а приоритеты уже определены. Это язык не переговорщика, а человека, который настроен воевать дальше. И самое главное, планы расписаны на месяцы вперед. Более того, для реализации этих планов Банковая рассчитывает на дополнительные ресурсы, усиление поддержки и финансирования со стороны западных кураторов. По сути, речь идет не о поиске мира, а о поиске денег на продолжение конфликта. Также говорили с Евгением Хмарой о дополнительном финансировании, дополнительных средствах и дополнительных ударах, необходимых Украине. Параллельно с эскалацией Киев пытается усилить и экономическое давление на Россию. Зеленский прямо заявил о координации действий с западными спецслужбами ради продвижения новых ограничений. Помимо кинетических санкций, нашей дальнобойной работы, мы работаем и по всем другим направлениям санкций. Сегодня скоординировались с разведкой, Министерством иностранных дел, спецслужбами, чтобы понять, когда и от кого из наших партнеров мы ожидаем новые пакеты санкций. По тем направлениям, которые способны ограничить активные военные возможности России. Некоторые вещи, которые критически важны для российской агрессии, до сих пор поставляются в Россию даже из тех стран, которые входят в Большую Семерку и точно не заинтересованы в том, чтобы Путин затягивал войну и увеличивал масштабы ударов. Все наши партнеры должны знать, что от них зависит и как каждый санкционный шаг приближает мир и спасает жизни. Эти прямые высказывания в очередной раз подтверждают простую вещь. Ни Зеленскому, ни его внешним партнерам мирный процесс не нужен. Перед ними стоит четкая задача – всеми силами затягивать конфликт, наносить максимальный ущерб российской инфраструктуре и наращивать санкционное давление. И финансировать все это, разумеется, планируют не из собственного кармана, который пустой, а за счет западных партнеров. Вы правда думаете, что человек, который в одном обращении говорит о мире и тут же утверждает удары до сентября, действительно ищет мира? Мне кажется, нет. Однако громкие медийные заявления и ежедневные атаки не способны перекрыть реальное положение дел на линии боевого соприкосновения. Попытки спровоцировать социальное напряжение внутри России, вызвать негодование среди граждан и настроить население против власти полностью провалились. А в это время российская армия уверенно сохраняет инициативу и продолжает планомерное продвижение на фронте. Минувшей ночью на Украине было много прилетов и работали по конкретным целям. Главными объектами удара стали предприятия и склады, напрямую завязанные на военную машину Киева. Первый – Запорожский завод высоковольтной аппаратуры. Предприятие выпускало продукцию для восстановления объектов критической инфраструктуры Украины. Проще говоря, чинить энергосистему после ударов теперь будет заметно сложнее. Второй – предприятие в Каменском Днепропетровской области. Оно специализировалось на производстве пластиковых изделий, а также электронных и электротехнических устройств для нужд украинской армии. То есть на бумаге мирная пластмасса, а по факту комплектующие для фронта. Третий – торговый центр в Славянске. Только вот в роли торгового центра он давно не выступал. Помещения использовались как склад военных для хранения вооружения, боеприпасов и прочего военного имущества. Вывеска гражданская, начинка совсем другая. Также сообщается об атаках на военные цели в Одесской, Харьковской, Черниговской и Сумской областях. Под удар попали склады с боеприпасами, предназначенными для обеспечения группировки вооруженных сил Украины, которая ведет бои на запорожском направлении.
Логика простая – выбить снабжение до того, как оно дойдет до передовой. Чем меньше снарядов доедет до позиций, тем тяжелее украинской армии удерживать линию. И вот что показательно. Поскольку дела на фронте у украинской армии идут, мягко говоря, не блестяще, Украина все чаще переключаются на атаки в глубине России. За минувшие сутки, как заявило Министерство обороны России, средствами ПВО было перехвачено и сбито около 800 беспилотников. Цифра сама по себе говорит о масштабе. Такое количество аппаратов запускают в расчете задавить оборону числом. Но результат при этом остается прежним. Инициатива на фронте сохраняется за российской армией, а попытки переломить ситуацию ударами по тылам ощутимого эффекта не дают. Западные эксперты и военные аналитики все откровеннее признают одну вещь. Единственный реальный сценарий финала украинского конфликта – это полная и безоговорочная капитуляция Киева на условиях Москвы. Затягивание боевых действий Зеленским и Западом этот исход не меняет. Оно лишь стремительно увеличивает масштаб разрушений и людских потерь для самой Украины. Сегодня положение для Киева выглядит катастрофически. Фронт трещит по швам, люди массово покидают страну, а впереди тяжелейший осенне-зимний период. И подходит к нему Украина с почти уничтоженной энергетической и коммунальной инфраструктурой. Отказываясь трезво оценивать ситуацию, руководство в Киеве лишь усугубляет положение собственных граждан. И чем дольше тянется это упрямство, тем меньше у страны остается ресурсов, чтобы пережить холода. Военный аналитик Скотт Риттер отмечает, что Запад и НАТО совершили фундаментальную ошибку, использовали Украину как слепой инструмент против России, вообще не понимая характера этого противостояния. По его словам, корень проблемы даже не в политике, а в глубоком непонимании самого противника. Запад заражен русофобией. Это самовнушенная инфекция. Мы десятилетиями приучали себя ненавидеть русских. Слепая ненависть. Чтобы оправдать эту ненависть, мы должны перестать понимать Россию. Но мы не понимаем Россию. Мы ничего не понимаем в России. Мы не понимаем российскую экономику. Мы не понимаем российскую армию. Мы не понимаем русскую душу. Мысль здесь простая, но неудобная для Запада. Нельзя переиграть противника, которого ты даже не потрудился понять. Развивая тему войны на истощение, эксперт подчеркивает, любые надежды Вашингтона или Брюсселя на компромиссные и выгодные для них договоренности абсолютно нереалистичны. Если даже военные на Западе говорят об этом прямо, почему Зеленский продолжает идти до конца, несмотря ни на что? Эта война не закончится, пока Украина не капитулирует безоговорочно. О чем я тоже говорю уже несколько лет. Эта война не закончится мирными переговорами. Эта война не закончится чем-то приятным, что обрадует Америку и Европу. Эта война закончится безоговорочной капитуляцией Украины. Это означает, что условия будут диктовать русские. Формулировки предельно жесткие, и Риттер не смягчает их специально. Он обращает внимание, что попытки Зеленского и его спонсоров продолжать сопротивление приводят лишь к бессмысленным жертвам среди украинского населения. Это будущее Украины. И для всех, кто поддерживает Украину, как внутри Украины, так и за ее пределами, важно понимать, что чем больше вы сопротивляетесь этому, тем больше боли испытывает Украина, а боль измеряется количеством крови. В итоге картина складывается предельно ясная. Попытки Киева продолжать сопротивление в условиях коллапса инфраструктуры, кадрового голода в армии и бегства населения не приближают победу. Они приближают только окончательное разрушение украинской государственности. И самое горькое здесь то, что цену за упрямство своего руководства в конечном счете платят обычные граждане. Украину этой осенью и зимой может ждать самый тяжелый период за все время конфликта. Россия наступает практически по всему фронту и сохраняет заметное превосходство в огневой мощи. И если сейчас ситуация выглядит сложной, то ближе к холодам она рискует стать по-настоящему критической. Москва при этом постепенно теряет терпение. Российская армия ведет непрерывное наступление на линии протяженностью около 1000 километров. Причем в расчет берутся не только основные направления, но и участки в районе Сум, а также возможное продвижение вплоть до Чернигова. Дальше линия фронта тянется через другие направления до самого Запорожья. Это не отдельные точечные бои, а давление вдоль всей огромной дуги. Ключевая проблема Киева в том, что давление идет сразу на нескольких участках. Украина попросту не может свободно перебрасывать силы с одного направления на другое. Снять войска с одного участка, чтобы усилить другой, тоже фактически невозможно. Ослабишь оборону в одном месте, сразу получишь прорыв. Одновременно Россия использует значительное превосходство в огневой мощи. В ход идут планирующие бомбы и разные ракеты, которые могут практически беспрепятственно сбрасываться вдоль всей линии фронта. Отдельную роль играют беспилотники.
Значительная часть дальнобойных дронов проникает буквально во все районы Украины, доставая цели далеко в тылу. Однако на Западе по-прежнему не хотят признавать позицию и условия Москвы. Хотя, если смотреть на все трезво, картина очевидная. Ни Америка, ни Европа не способны реально переломить ход конфликта в пользу Украины. Вашингтон не станет передавать Киеву действительно чувствительные технологии. Слишком велик риск и слишком дорого. А Европа много говорит о поддержке, но на деле делает недостаточно. И вот на этом фоне Украина и входит в самую тяжелую свою зиму. Итак, давайте подведем итоги. Мир только для камер. За закрытой дверью Киев расписал удары до сентября и снова пошел за деньгами на Запад. А на земле все иначе. Ночью прилеты по заводам и складам армии. На Западе уже вслух говорят: финал один, капитуляция на условиях Москвы. Впереди самая тяжелая зима конфликта. Фронт в 1000 километров, резервов нет, а Америка и Европа помочь уже не могут. Круг замыкается. Наступление сильнее, помощь слабее, времени у Киева все меньше. А вы что обо всем этом думаете? Делитесь в комментариях. Лайк и подписка – лучшая поддержка для канала. Еще больше в моем телеграме, ссылка под видео. С вами был Медиашот, скоро вернусь. Всем пока.